Жизнь ⁇ вечность у миниатюре. Герой нашей программы в молоде роки прошел в сувору школу, а ислышився тонкой творчей натурой. Все говорят, что у меня больше всего получается мужская одежда, но я э, в самом начале делал смешанные коллекции, это были мужские и женские коллекции. Э, скажем так, был период, когда я работал с Евой Герцеговой, и это были женские коллекции, это были коктейльные платья очень интересные. Вот. И... Мне кажется, процентов 60 моих клиентов являются женщинами. Они заказывают платья, костюмы и так далее. То есть это ну, то, что я делаю ну, для них, им это очень нравится. Олександр Габчук, дизайнер жіночого та чоловічого одягу, народився 10 вересня 68-го року в Одесі, навчався в 54-й середній школі міста Одеса. З 87 по 90-й служив в спецназі ВМФ на Чорному морі. 1990 дев'ятсого року вступив до Київського університету технології та дизайну, де в гуртожитку організував дизайн студію. 2004-й відбувся показ колекції за участю Єви Герцогової на тижні моди у Москві. У 2005 році журналом «Ель» ви визнаний найкращим дизайнером чоловіком «Ель Кумир». За останні два роки Олександр Габчук створив п'ять колекцій одягу, остання з яких повітряний змій. Сашко з дитинства був активно залучений до спорту. Хоча лише фізичними тренуваннями хлопець не обмежувався. А ми батьки люди творчої жизни. Досі та часті придалося мені. Атєцом 60 років проработав на дискій фабриці. ну не 60, я думаю, ну где-то 55, где-то ну, 50 чем -то. то есть он в возрасте там 17 лет пришел на ювелирную фабрику и все это время находился на ней все друзья нашей семьи они ювелиры то есть они связаны как бы с этим а мать моя портная она всю жизнь шила она конструктор закройщик вот и поэтому ну, где-то вот так вот в этой области все и произошло вот, а родители уже на пенсии, вот и ну отец до сих пор работает еще. Я в детстве занимался спортом, то есть родители так все под, как бы подготовили, что у меня был такой круглый цикл, у меня не было времени на подумать вообще. То есть у меня был спорт, три раза в неделю тренировки, у меня там были какие-то еще дополнительные там где-то секции в школе. Я занимался дзюдо, я как бы по дзюдо добился определенных результатов я был неоднократно там призером украины я очень любил читать очень много с третьего класса я уже записался в библиотеку и все время там таскал оттуда книги мне это очень нравилось я понял в четвертом классе когда у нас начался предмет рисования что я хорошо рисую это мне предалось от матери мать хорошо тоже рисовала и стали в школе когда она еще училась в школе ставили за это пятерки и поэтому, ну, где-то вот я почувствовал, что я нарисовал там какие-то работы лучше других. Сейчас, но ну, я нарисую меньше, чем хотелось бы. То есть я как бы занимаюсь э, ну, с такими, может быть, общими вопросами, это э, больше я рисую уже по одежде, то есть меня интересуют примерки, меня интересует подбор тканей, меня интересует, как бы, работа с клиентами, вот поэтому где-то вот здесь вот больше сосредоточено внимание. Армійські роки Габчук згадує як одні з найскладніших для себе, хоча навіть в армії розвивався творче. Саме тут Олександр зрозумів, ким він хоче бути. Я уйшов на службу в воєнно-морський флот, і це було дуже довгі три роки. Коли ми тільки прийшли на флот, нас, нас шутіли, Скільки тебе залишилося служити? Ми там говоримо, там... там тысячу, там пятьсот сколько там дней, а они говорят, ну там все, вешайтесь в духе, то есть как бы будет, как бы у вас впереди очень большая и тяжелая, и нелегкая жизнь вообще. Я попал там в морской спецназ, то есть это были там большие нагрузки, со мной все рядом были тоже профессиональные спортсмены, и были очень много таких моментов психологических, физических, каких-то таких, ну, общих, когда там приходилось принимать решения за полгода до того, как я пришел на службу. Там, в общем-то, подорвался на мини-парень, и он до сих пор инвалид там, первой группы. Он, ну скажем так, нелегкая судьба. То есть человек лишился рук, зрения и всего. И он служил в, в во взводе, в который я пришел. То есть у нас достаточно была частая такая, ну, скажем так, не то чтобы там смертность, но там были такие э, случаи, э, скажем так, ребята, которые тоже в моем взводе, там несколько человек погибло, э, когда была э, авария корабля Нахимов и спасали оттуда уже мертвых, э, как бы пассажиров, и тоже два человека, ну, с моей части, тоже там погибли. Ну, скажем так, морской спецназ, то есть это все работы, связанные там э, под водой, на воде и так далее. То есть, ну, достаточно это все серьезно. На чем говорить, кто там был тот в курсах, а кто не был, тому не понять. Хоть могуч наш язык про подводный спецназ в двух словах нелегко Сказать. Я придумал песню, под которую можно было маршировать. Я придумал музыку и песню, то есть это была очень такая дивная история. Она, к сожалению, не была принята старшиной, то есть ну, ее все выучили, изучили, то есть она была очень интересная, и она прямо описывала, скажем так, вот все, что с нами происходило. Причем это, ну, оно прошло цензуру, то есть это слушал, там был такой политработники всякие и так далее, то есть это было достаточно, как бы, она была достаточно интересная, но по какому достичению обстоятельств, то есть кому-то она там что-то не, не упала или там как-то, может быть, она не сильно попадала под строевой шаг. И мы пели в основном там варяк или там там, там что-то канареечка, что-то такие вот песни. Я служил на острове, и надо было под снегом, дождем и в холоде там стоять, да. И я в это время писал стихи. То есть я за службу, за последний год написал где-то ну, такую толстую тетрадь со стихами. То есть не разрешалось брать ручку, бумагу в караул. Я где-то прятал э, в какие-то там какие-то дальние карманы, доставал и писал. То есть, ну, как бы вот, вот это вот э, чувство э, одиночества, чувство вот какой-то свободы такое, оно давало толчок творчеству. И тогда же я придумал, что я буду дизайнером. То есть это, ну, как бы вот была возможность подумать, была возможность себя найти самого себя, то есть я очень много читал, там была большая офицерская библиотека, я много читал, я много писал стихов, и это все совмещалось с какими-то жесткими такими военными командировками, то есть где-то вот так вот вместе, и где-то за два месяца до окончания службы я приехал на собеседование, меня отпустили в отпуск, я приехал в Одессу в архитектурный институт строительный институт на архитектурный факультет, у меня была беседа с деканом, я приехал в Киев, тоже вот институт легкой промышленности, я изучил как бы их программу, и как только вот я весной, как бы ровно через три года, когда я вернулся, я через месяц поступил в институт. Папа мне сказал, что ты все равно вернешься, как бы, то есть, ну, очень много было у него в жизни примеров, он говорит, все равно ты вернешься обратно к нам. Ну, то есть, говорит, езжай куда хочешь, вот, ну, как бы, вот. Ну, а мать как бы, не ну, ну, интересно. Она мені навіть на втором курсі машинку свою подарила. Вот, свою чехословацьку машинку, яку я в детстві поламав. Лаз, Лазив під столом, мать шила, я її срібла ламав. Підалі нажимав, там всякие човники вынимал оттуда і так далі. І вот, я її поламав. Вже студентом Габчук отримав визнання і фактично створив собі ім'я талановитого дизайнера. Я три года назад придумал ситуацию, что я делаю мужские коллекции. То есть это ну, имеет там свою нишу, это востребовано, и я как-то на этом больше сосредоточился. То есть это все привело к тому, что я там занял статус на Украине, в России. То есть это в течение пяти лет, это нон-стоп-сезонные коллекции, которые идут для России и для Украины. И есть достаточно большой рейтинг, говорят, что это получается, это интересно. Вечными остаются и ценности, які сформувалися у Александра в дитячі та юнацькі роки. Я, во-первых, жаворонок. Я просыпаюсь в 7 утра, ну, постоянно, наверное, в 6 утра, в 7. Mm -hmm. И э, буквально сегодня утром я встречал всех работников с укоризненным видом, те, кто опаздывает на какое-то время. Поэтому я все-таки за дисциплину, то есть я Понимаю, что в жизни все может быть. Я, наверное, очень такой хороший начальник. Но когда приходят ключевые моменты, то я, э, ну, что называется, имею разговор с, ну, с персоналом. Стараюсь сам не опаздывать. Я, ну, то есть вот эта дисциплина, она где-то, наверное, присутствует. Хотя, ну, все может быть. В этом году я оказался в Одессе. Это последнее воскресенье июля. И на Приморском бульваре собралось человек 30, которые служили, кто-то там старше, кто-то младше, ну, скажем так, очень интересные, ну, как бы люди. В этом году прошло 20 лет с момента, когда меня призвали, то есть вот у меня такой юбилей, 20 лет, как меня призвали. Но у меня дружба хорошая с одним, как бы, один мой товарищ, он сам живет в Одессе, он в этом году приезжает в Киев, его зовут Олег. И наша дружба началась того, что мы подрались как бы на службе, то есть через там где-то три месяца совместной службы э, произошел такой конфликт. Я рисовал э, там стенгазету, а он э, как бы с другими всеми товарищами собирал э, перебирал картошку где-то там мокрую. И в общем то, с, как, после трех дней как бы моего чаепития как бы я попал в конфликтную ситуацию и мы с ним подрались. Вот с того момента мы с ним как бы там как бы ну потом Осознали все это, пожали руку и дружим до сих пор уже 20 лет. Я считаю, что полгода, которые я тогда провел, они были настолько жестокими, настолько, ну, скажем так, вот именно закрепляющими характер, что я, наверное, до конца жизни буду жить вот как бы вот в, э, с как бы с ценностями, которые мне передались оттуда. Это надо прочувствовать просто нутром, побывать в передрягах не раз. Тогда, оглянувшись назад, ты поймешь, что такое подводный спецназ.